Привет, это Радио Вашингтон, меня зовут Алексей Горбачев. В ближайшие несколько минут мы с коллегами расскажем вам самые важные новости о войне в Украине и в глобальном контексте. Это подкаст «Украина. Что происходит?» И вот его главные темы. Переговоры делегаций США и России в Саудовской Аравии. Главное. Свыше 60 человек, включая 14 детей, ранены в результате российского удара по городу Сумы, погибшие в Киеве. «Россия единственная, кто затягивает эту войну», — заявил Зеленский. Российского священника арестовали на 14 суток за фото с флагом Украины. Начну с обстрелов. Российская армия в ночь на понедельник запустила 99 беспилотников. Пострадали Харьковская, Сумская, Кировоградская, Киевская области Украины. По городу Сумы был нанесен ракетный удар. Подробности у Ксении Турковой. Удар пришелся по густонаселенному району города. Повреждения получили несколько многоэтажных зданий и школа. Число пострадавших постоянно растет. На момент записи подкаста сообщалось о почти 90 раненых. Школьники при этом не пострадали, они были в укрытии. Однако дети среди общего числа раненых жителей города есть. Сообщается о 14 пострадавших. При этом местные журналисты отмечают, что на момент попадания в Сумах не было воздушной тревоги. Ну а ранее под ударом оказался Киев. Атака на украинскую столицу была массированной. Налет десятков дронов начался около 9 вечера в воскресенье и продолжался до середины ночи. Под ударом оказались сразу несколько районов Киева. Местные жители писали о непрекращающихся взрывах. В разных частях города возникали пожары. В одном из высотных зданий в огне погибла женщина. Ею оказалась работница Киевского дворца детей и юношества, 80-летняя Людмила Михайловна, которая проработала в учреждении 20 лет. Во время разбора завалов в Голосеевском районе спасатели обнаружили тело маленькой девочки. Тело мужчины нашли на этом же месте ранее, сообщает Государственная служба по чрезвычайным ситуациям. Мама погибшей девочки выжила, ее отбросило взрывной волной. В Деснянском районе горела лесополоса. Спасатели также говорят, что потушили пожар на территории одного из предприятий в Броварском районе после падения обломков беспилотника. Всего в результате массированной атаки пострадали 10 человек, среди них 11-месячный ребенок. Всего же, по данным мониторинга международной расследовательской группы Conflict Intelligence Team, в результате обстрелов за прошедшие выходные как минимум 16 человек погибли, еще 73 мирных жителя получили ранения. По данным российских властей, 2 мирных жителей погибли в результате атаки украинского дрона в Белгородской области. Главная международная тема, касающаяся Украины, это переговоры Москвы и Вашингтона в Саудовской Аравии. Корреспондент BBC Фрэнк Гарднер в своем репортаже из Эр-Рияда уточняет, что, цитата, «найти общую почву даже для частичного прекращения огня оказывается крайне сложной задачей. По сути, переговоры свелись к тому, чтобы, во-первых, придумать своего рода облегченное прекращение огня, включая остановку ударов по энергетической инфраструктуре и акватории Черного моря». Гарднер пишет, что для России важно возродить зерновую сделку 2022 года, заключенную при посредничестве ООН и Турции, которая позволила Украине экспортировать свое зерно по морю, не подвергаясь атакам со стороны России, но взамен Москва сможет экспортировать сельскохозяйственную продукцию и удобрения через Черное море, получив некоторое послабление в санкциях. Американскую сторону на переговорах с российскими представителями в Эр-Рияде возглавляют Эндрю Пик, это старший директор Совета национальной безопасности Белого дома, и Майкл Энтон, высокопоставленный сотрудник Госдепартамента, передает BBC со ссылкой на Рейтер. Россию, как мы ранее подробно рассказывали, на переговорах представляют Григорий Карасин, бывший дипломат, который ныне возглавляет Комитет по иностранным делам Совета Федерации, и Сергей Беседа, это советник директора Федеральной службы безопасности, которого СМИ называли ответственным за разведданные в преддверии полномасштабного вторжения России в Украину. В ход переговоров в своем видеообращении в Телеграме прокомментировал президент Украины Владимир Зеленский, который заявил, что Россия единственная, кто продолжает затягивать войну, и на нее надо оказывать давление. Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джеді,
Сейчас, после встречи, прошедшей в Саудовской Аравии, в Джиде, всем абсолютно понятно, что Россия единственная, кто затягивает эту войну. Единственная, кто ее сюда принес и кто хочет ее продолжать. Уже с 11 марта есть предложение безусловного прекращения огня, и такие удары прекратились. Однако Россия это все продолжает. И каждую ночь, каждые сутки подвергает нас циничным атакам. Без давления на Москву они там и дальше будут игнорировать дипломатию, будут и дальше рушить жизни. Будуть і надалі руйнувати життя. Наша команда работает абсолютно конструктивно. Разговор был довольно полезным, и дискуссии и делегации продолжаются. Но о чем бы мы сейчас ни говорили с нашими партнерами, надо додавить Путина до реального приказа прекратить удары. Кто эту войну принес, тот и должен ее забрать. Это был президент Украины Владимир Зеленский. Ожидания от очередного раунда переговоров прокомментировал в интервью радио Вашингтон аналитик Разом for Ukraine Даг Клейн. В последние недели ожидания, как мне кажется, были снижены. Вы знаете, что Трамп начал с того, что настаивал на скорейшем достижении мира. Он пытался во что бы то ни стало заставить Украину согласиться на безоговорочное прекращение огня. Последовал отказ от военной помощи и обмена разведданными, чтобы попытаться надавить на Украину, чтобы она была готова к миру, как считает Трамп. И Украина согласилась. А мяч снова оказался на стороне России, как выразился госсекретарь США Марко Рубио. Но Путин не согласился на безоговорочное прекращение огня, предложенное Трампом. Путин пытается, я бы сказал, затянуть этот процесс. Он предложил условное прекращение огня, возможно, в отношении энергетической инфраструктуры, но при этом требует прекратить всю иностранную помощь Украине и, по сути, оставить Украину без союзников. Я думаю, это признаки того, что Путин не настроен так серьезно, но Трамп все равно пытается добиться продвижения. Он пытается прямо сейчас обеспечить прекращение огня в энергетической сфере. И это то, что, я как думаю, мы ожидаем, скорее всего, будет выгодно российской стороне больше, чем украинцам. Но Трамп, похоже, видит в этом некую меру укрепления доверия. Насколько важно, что они встречаются не все вместе за одним столом, а вот так по очереди? Но я думаю, что это в какой-то степени типично для такого рода мирных процессов. Некоторые называют это челночной дипломатией, когда США выступает в роли нейтрального арбитра, посредника между попытками обсудить с российской стороной, передать то, что у них есть, украинцам и наоборот. А затем, когда им удастся достичь каких-то принципиальных договоренностей, я думаю, что тогда США, скорее всего, попытаются усадить Россию и Украину за стол переговоров вместе. Вы знаете, там все довольно экстремально выглядит в Саудовской Аравии. Там прямо сейчас, судя по тому, что сообщается, украинцы находятся в одном номере в отеле, а русские в другом, буквально в метрах друг от друга. А делегация США бегает туда-сюда между ними. В какой помощи нуждается Украина сейчас прежде всего? Противовоздушная оборона — это то, в чем Украина сейчас очень нуждается. И США играет важную роль в поставках средств ПВО. Системы Патриот — одна из лучших защитных систем Украины против баллистических ракет из России. США поставляют перехватчики Патриот, боеприпасы, которые фактически сбивают эти ракеты, а также запасные части и знания, которые помогают Украине поддерживать эти пусковые установки Патриот в рабочем состоянии. Это действительно критическая потребность для Украины, особенно сейчас, когда Россия усиливает массированные воздушные бомбардировки. Но помимо этого, Украина также нуждается в основных средствах, о которых мы так давно знаем: бронетехнике, боеприпасах, артиллерийских снарядах, в том, что позволяет украинским солдатам удерживать линию фронта и не давать России продвигаться вперед. Вы слушали интервью с аналитиком фонда Разом for Ukraine Дагом Клейном. Украинский телеканал «Суспільне» со ссылкой на источники сообщают, что после того, как делегации России и США завершат свою встречу, Украина и США проведут еще один раунд переговоров. Украинская сторона ожидает, что на встрече американской делегации удастся достичь промежуточных конструктивных договоренностей с Россией. Однако ожидания от России у Киева довольно сдержанные. Аналитик Jamestown Foundation Ксения Кириллова считает, что Путин продолжит затягивать войну во что бы то ни стало, потому что останавливать ее Кремлю просто невыгодно. Кроме того, он будет пытаться давить на Дональда Трампа, чтобы склонить его к выгодным России условиям. Во-первых, очень много людей, в том числе и из его бизнес-окружения, делает бизнес на оккупированных территориях.
Дело не только в Кадырове, который торгует зерном. Да, мы уже видели не одно расследование независимых журналистов в деталях, как это делается. Не так давно «Важные истории» выпустили очередное расследование о том, что там практически вся Россия. То есть все крупные компании так или иначе пытаются выжать максимум из оккупированных территорий. Они регистрируют предприятия в Мариуполе и Бердянске. С одной стороны, да, им не нужны активные боевые действия, потому что это бьет по их интересам. Но с другой стороны, они заинтересованы в том, чтобы эти территории официально были признаны за Россией. Заинтересованы в максимальном снятии санкций. То есть, с одной стороны, Путин тоже не может допустить, чтобы часть его элит, часть его окружения потеряла свои инвестиции, свои вложения. Там речь идет о больших деньгах. Второй аргумент — массовое возвращение военных с фронта тоже никому не нужно. Вот этот вот велотекущий режим боевых действий, он для Путина вполне комфортный. То есть, с одной стороны, у него есть внутренние причины поддерживать этот режим, да, не переходить в полноценное наступление, да, не усиливать боевые действия, но поддерживать текущий режим и добиваться мира на своих условиях, как минимум закрепления за ним уже оккупированных регионов. Вот эти все рассуждения о неделимой безопасности, да, там, остановке продвижения НАТО, это, я думаю, скорее для пропаганды. А вот закрепление уже захваченных территорий с сохранением вложенных туда денег и всех механизмов отмыва денег, которые там есть, попытка додавить Украину максимально в ситуации на фронте, чтобы, глядя на эту ситуацию, уже Соединенные Штаты подключились к тому, чтобы додавить Украину к миру на условиях Путина. Потому что украинцев сломать очень сложно. А вот убедить Трампа в том, что эту войну не выиграть, то есть, что Украине эту войну не выиграть, и что надо соглашаться на те условия, которые есть. Путин, видимо, считает, что это вполне реально. Понятно, что, возможно, он тоже будет готов пойти на какие-то уступки, потому что это стандартная переговорная тактика. Требовать очень много, чтобы потом снизить планку. Но я боюсь, он неадекватно оценивает свои возможности и, видимо, будет до последнего идти ва-банк и выдвигать невыполнимые условия, как минимум невыполнимые для Киева. Потому что, он уверен, что Трамп мыслит только прагматически, и что Трампа удастся убедить сделать так, как выгодно. Вы слушали интервью с аналитиком Jamestown Foundation Ксенией Кирилловой. Президент США Дональд Трамп неоднократно говорил о том, что если Киев не согласится на прекращение огня, военная помощь США будет остановлена. А насколько она критична для Украины на данный момент? Подробности в нашей аналитической справке. По подсчетам германского Кильского института, за 3 года войны государства Запада предоставили Украине военной техники, боеприпасов и снаряжения примерно на $250 миллиардов. Из них 69 миллиардов, то есть примерно 27%, поставили США. В конце 2023-го, начале 2024 года США пережили бюджетный кризис, который привел к приостановке военной помощи Украине. Тогда европейцы сумели относительно быстро заткнуть образовавшуюся брешь. Однако это была кратковременная пауза, и политика США в отношении Украины была несколько другой. В случае одномоментного прекращения американской военной помощи оперативно заменить ее будет крайне сложно. Европа долгое время обращала относительно мало внимания на состояние собственной оборонной промышленности, ее производственные мощности невелики, и кроме того, ряд европейских государств приняли решение об увеличении численности своих вооруженных сил, то есть оружие и снаряжение потребуется своим, а не украинским солдатам. Во-вторых, многие вооружения, предоставленные европейскими партнерами Украины, произведены в США, имеют американские узлы и детали, либо основаны на американских лицензиях и патентах. Поэтому США потенциально способны остановить и значительную часть европейских поставок Украине. Ранее США обеспечивали поддержку ВСУ в рамках 3 программ. Президент Байден, основываясь на законе, позволяющем предоставлять дружественным державам срочную военную помощь без одобрения Конгресса, подписывал соответствующие указы и передавал Украине запасы Пентагона. Перед уходом из Белого дома Байден распорядился, чтобы Украина как можно быстрее получила то, что он одобрил. В общей сложности по этому каналу Украина получила почти половину всего, что предоставили США. Оставшуюся половину обеспечивали Конгресс и специальная программа Минобороны США по помощи дружественным вооруженным силам. К моменту прихода в Белый дом Дональда Трампа
США не успели передать Украине военной помощи примерно на $4 миллиарда. Однако эта помощь может быть остановлена решением министра обороны США, если он сочтет, что эти вооружения и боеприпасы необходимы для вооруженных сил США, особенно если Конгресс не выделил Пентагону достаточно средств на пополнение его арсеналов. Президент США также имеет право остановить передачу Украине остатков уже одобренной помощи, причем по любым причинам, что он не так давно и продемонстрировал. Кроме того, некоторые американские боевые системы, например, «Хаймарсы» и «Патриоты», заменить будет просто невозможно. Администрация Дональда Трампа сконцентрировалась на скорейшей остановке войны и не обсуждала, во всяком случае публично, новых программ помощи Украине. Конгресс США принял последний закон о военной поддержке Украины год назад и пока тоже не ставил на обсуждение соответствующих законопроектов. Остановка американской помощи Украине может привести к фатальным для Украины последствиям. Важно помнить, что Россия производит больше артиллерийских снарядов, чем США и европейские союзники Украины вместе взятые. Это была аналитическая справка о том, насколько критична для Украины помощь США. В заключение подкаста новости о репрессиях в России. В Санкт-Петербурге на 14 суток арестовали православного священника Николая Савченко. Об этом сообщили в организации «Христиане против войны» со ссылкой на слова самого священника. По этим сведениям, Савченко забрали в полицию прямо из церкви и впоследствии доставили в суд, передает Радио Свобода. Причиной административного дела, как отмечается, стало фото, опубликованное в социальной сети ВКонтакте в 2014 году. На нем Савченко стоит на Невском проспекте с небольшим флагом Украины. В описании к фото приведена цитата из Библии: «Так говорит Господь, не ходите и не начинайте войны с братьями вашими». Флаг, который Савченко держал в руках, суд счел демонстрацией символики организации украинских националистов. В сентябре 2022 года Верховный суд России признал эту организацию экстремистской. Священник Николай Савченко служит в храме Святого Петра в Санкт-Петербурге и неоднократно проводил богослужения у Соловецкого камня в память о жертвах большого террора, пишет правозащитный проект ОВД-Инфо. На этом на сегодня все. Если вы следите за событиями в Украине и за тем, кто и как пытается остановить войну, подписывайтесь на наш канал «Радио Вашингтон» и слушайте нас на платформе «Эхо». До встречи!